Здравствуйте, в прямом эфире ток-шоу «Точка опоры». Итак, в стране завершается всероссийская перепись населения, идет последняя неделя. На этой неделе каждый, кто еще не успел внести себя в реестр граждан страны, может заполнить анкету. И вот, казалось бы, это несложное действие вызывает некие трудности и проблемы. На практике у людей очень много вопросов, причем они касаются блока национальной принадлежности и родных языков. Да, к сожалению, чистая статистика вроде бы, казалось бы, и превращается в грязную политику. Сегодня мы говорим о нарушениях во время всероссийской переписи населения. В студии Светлана Кадырова и Зуфар Давлетшин. Добрый вечер. Разобраться в теме, разбираться в теме помогут наши эксперты. С удовольствием их представляю. Радик Каримович Салихов, директор Института истории имени Марджани Академии наук Республики Татарстан, доктор исторических наук, СМСС. Раиль Равилович Фахрудинов, заведующий кафедрой исторического и обществоведческого образования Института международных отношений КФУ, доктор исторических наук, СМСС. Искандер Леронович Измайлов, ведущий научный сотрудник Института истории имени Марджани, доктор исторических наук, Руслан Валерьевич Айсин, историк, политолог, руководитель площадки Татполит. Рады вас видеть. И с нами на интернет-связи Муслим Мансурович Юнусов, имам на белой мечети в Астрахани, преподаватель Астраханского исламского колледжа, СМСС. И Мурзат Данияр Тимирханович Ахметов, руководитель Тюменского филиала Меджлиса татарских мурс, СМСС. Напоминаю, что мы работаем в прямом эфире. Телефон нашей студии 554-5610, код Казани 843. Задавайте свои вопросы нашим экспертам, выражайте свое мнение. Можно, кстати, оставлять и жалобы, если есть какие-то такие на работу переписчиков. Нас также можно смотреть в социальной сети ВКонтакте, группе ТНВ и на Ютьюбе. О том, что некоторые вопросы переписи вызывают проблем в определенных регионах, мы, конечно, говорили не раз. Со всеми жалобами мы тоже акцентировали внимание, что можно было обращаться в исполком Всемирного конгресса татар. Там работает специальная юридическая службы, как оказалось, таких обращений очень много. Более 200 за 3 недели таких обращений поступило во Всемирный конгресс татар из разных регионов Российской Федерации. И жалобы на разные, то есть какие-то, можно сказать, мелкие, да, технические, как там переписчик забыл планшет электронный, записывает все в блокнот или в тетрадку. Или еще хуже, это как не спрашивают национальность, не спрашивают, какой родной язык. И кроме того, еще происходит такое административное давление, в результате которого появляются у нас татары Сибири, у нас записываются как сыбыры, да, в Ульяновской области у нас появляется много булгар. В Башкортостане татары у нас, как правило, уже много стало башкир. Да, говорила нам Гульнара Сергеева, руководитель юридической службы при ВКТ. И вот наибольшее количество обращений, подчеркну, чтобы наши гости тоже знали, что мы обсуждаем, наибольшее количество обращений из Тюменской области, Ульяновской, Сахалинской, районов Республики Башкортостан, Стерлибашевский, Стерлитамакский, Тетышлинский, Бакалинский, Бураевский, Туймазинский, Ермекеевский, Чекмагушевский, Буздякский и Гафурийский. И вот что рассказал в нашей программе партнер коллегии адвокатов Сергиев, заслуженный юрист Российской Федерации Гульнара Сергеева. Давайте послушаем. Поступило в Конгресс татар 227 обращений. Они разного характера, они бывают и технического, и юридического. Пришло в основном много обращений с Башкирии, как, собственно говоря, было и ожидаемо, а также с Тюмени и с Ульяновской области. Обращение такого плана: либо пришел, например, переписчик, и он не обозначил национальность, родной язык, то есть не задал эти вопросы. Есть обращение такого характера, что переписчик сказал: да не надо заполнять эти графы, уже за вас все решено. Ну и, конечно, есть административное давление, когда оказывают это уже и на глав районов, как нам с вами известно, когда сейчас упоминают о том, что якобы и некоторых глав снимают, и в основном административное давление такого плана, что почему вы зарегистрировались на портале госуслуг и заполнили на портале госуслуг, вы должны были дождаться, когда придет переписчик. У нас уже об этом средства массовой информации говорили. Это Ишлинский район, это Туймазинский район, там, где больше проживает татар. И, как мы знаем, что сами татары говорят об этом, что они вообще считают себя татарами, они разговаривают на татарском языке, но записывают их, порой в паспортах у них Башкирии уже издавна были, например, некоторые записаны, хотя башкиры там вообще не проживают. Ну, вот из соседней республики, в принципе, наверное, ожидаемо, да, не первая перепись уже происходит такая картина. А насколько были ожидаемы подобные жалобы из других регионов? Ну, отчасти ожидаемый, конечно, потому что мой родной Ульяновская область, там, ну, традиционно логово, так сказать, булгаристов. Я просто напомню, что по итогам последней переписи 2010 года те, кто записался булгарами, их просто отнесли
к булгарам, которые софийские, да, болгарам. Значит, И насколько увеличилось к Филиппу Киркорову. Вот, поэтому это просто хороший показатель и указатель тем людям, которые считают, что мы сейчас запишемся какими-то там маленькими народами, какими-то, значит, сепаратными группами, и там какие-то будем дивиденды получать. Ничего вы не будете получать, а вас потом сбросят просто в утиль. Я просто это открыто заявляю, потому что так и есть. А вред, который будет нанесен единому татарскому организму, телу, огромный. А эти люди не понимают, то ли они эмоционально действуют, то ли уж, я извиняюсь, они действуют там по наускиванию каких-то определенных сил, которые хотят раздробить большой татарский народ. И это преступление, на самом деле. Это и уголовное преступление, и преступление перед лицом истории. Потому что эти люди потом вынуждены будут покаяться, или их дети. Потому что эти факты рано или поздно всплывут. Я бы согласился с Русланом, совершенно верно. Все вот эти случаи, все эти события, они направлены в первую очередь на подрыв исторического единства татарского народа. Это самая главная цель. Цель уменьшить количество татар в тех или иных регионах. И вообще, на самом деле, вот эти вот странные значит, слова, что зачем вы не дождались переписчика или что-то еще, это же вообще антигосударственное дело, потому что перепись же она не только о нации, перепись это и о перспективах социально-экономического развития страны. И вот эти попытки, они же срывают эту перепись. На самом деле мы тут сталкиваемся совершенно правильно с уголовным преступлением со стороны этих руководителей. Ну, все это достаточно печально. Это было ожидаемо, но не настолько. По итогам прошлой переписи населения, по-моему, такого количества жалоб не было. Здесь свою роль играют и политические причины, конечно, и чисто узконационалистические причины. В каждом регионе свои причины. В Астраханской области, скажем, там как-то вот шовинистические, административные какие-то силы, они совместно с ногайскими националистическими силами очень активно работали все это время, и административный нажим до сих пор продолжается. К сожалению, вот в соседней Башкирии те же самые процессы идут. Там тоже это было ожидаемо, но я все-таки надеялся, что наши башкирские коллеги все-таки будут вести более, ну, такую разумную, может быть, какую-то пропагандистскую, что ли, такую вот работу. Она оказалась достаточно грязной. И жалоб много. Мне тоже звонят, когда конкретно говорят, что в Башкирии татар нет, здесь живут одни башкиры и так далее, и так далее. А то, что происходит в Сибири, это у меня в голове не укладывается. СБР там такого этнонима-то нет, который, я не знаю, видимо, родился только в наши дни. А то, что какая-то часть населения в Ульяновской области называет себя болгарами, ну, для меня это же просто смешно. Вот. То есть также можно, я не знаю, называть там татар Астрахани астралами. Да? Нет, все равно, что какой-нибудь русский человек будет записываться древлянином или там кривичем. Вятичем, да. Но это же архаическое восприятие, оно ведь для человека 21 века... Ты не понимаешь, для чего все это? смысл, Вот для именно, чего? то есть там Да. смысла Я нет, понимаю, философии этнографически, нет. но тут Поиграть даже этого в же качестве протеста, я не знаю, для Назло чего. маме отморожу пальчик называется. Отличиться, да, я не знаю, сказать своим друзьям, я вот сегодня такой-то человек. Нет, и так ну, далее. там аксакалы, там вполне там уважаемые вполне люди. определенная политика, и там действительно, если говорить про Ульяновскую область, группа людей, ну, в силу ряда обстоятельств, там имеет определенные средства и пропагандирует вот это самое свое булгарство. Самое-то интересное, самое забавное, что вообще их предки были поселены туда для защиты рубежей российского государства, и это выходцы из современной Нижегородской области. Мишары, да, Ну, да. то есть это Мещерские в большей татары, степени служилые потомки татары. кипчаков. Да. То есть они, нет, нет, это настоящие татары. Настоящие татары. Никаких у них булгарских корней генетически просто нет. Но, тем не менее, это вот еще раз доказывает, что этнос, он в голове, а не в крови. Если бы это было так, то никаких бы булгар у нас бы вовсе не было. Что касается сибирских и вот прочих разделителей единого тела татарского народа, я хотел бы сказать такую простую вещь. Вот те люди, которые в той же Сибири пытаются создать какие-то квази-мелкие национальности, они не понимают, что
вот эта мелкая национальность, которая будет предоставлена сама себе, она обречена на уничтожение, на ассимиляцию. Просто потому, что мы уже говорили об этом. Нация в современных условиях может существовать, когда у нее есть высокая культура, система образования и единое информационное поле. Как только она впадает в автаркию, она выпадает из современного мира и перестает... К следующей переписи уже Да, она просто существовать. растворится. Давайте обратимся Нет, к регионам чуть дальше. А вот сейчас вот этот момент закончим, да, по Сыбырам. Вот скажите, пожалуйста, каким образом, если эта группа не была включена, да, в этногруппу татарского, переписи, да. почему она не была включена в прошлый раз, как она появилась? Неужели человек может просто взять и объявить существование определенной группы? Кто определяет эти группы? Входят ли представители национальных республик, регионов в состав этого совета? Или каждый может себя назвать как Каждый хочет может вообще? себя назвать хоть эльфом. Да. Это Есть другой у нас, вопрос. да, есть эльфы, Иной вопрос, гномы. что нету в перечне. Вы в госуслуги, когда заходите, там в перечне перечне. нет, действительно. Но вы от руки, когда приходит к вам Я переписчик, понимаю, вы но вот можете как, писать. во-первых, кто включает в перечень? это, Входят ли туда представители республик? Нет, национальных? не входит. А То есть входили раньше? Ну, раньше, по крайней мере, Институт этнологии и антропологии РАН, который выполняет консультационные функции перед Росстатом и который готовит изначально вот эти списки, он консультировался с регионом, представителями ученого мира, в частности, ну, еще в начале 2000-х происходили постоянные консультации с Институтом истории имени Марджани. И тогда тоже были очень жаркие дебаты, кого включать, кого не включать, в какой формулировке. Но сейчас они полностью отвязались от всех регионов и сами из своих каких-то априорных представлений и идеалистических, а может быть и очень архаичных. Ну, например, в перечне народов есть такие народы, как самоеды, ватики, черемисы, ну, которых это вообще оскорбительные клички, их которых вообще не существует. Ну, есть- это, я считаю, что это большой вопрос. как-то становится странно за российскую великую этнографическую науку, что она позволяет себе вот такие вещи. Но татары пострадали, я считаю, больше всех. Там по разным оценкам, от 18, некоторые говорят, до 40 наименований. Ни одной нации нет такого количества вернемся, наименований. к татарам Сибири. Татары, мишари, татары, кряшинские татары, татары кряш и так далее. Но все это направлено на то, чтобы раздробить единое тело татарской единой и неделимой Сейчас, да. нации. Вот вернемся так, к татарам Сибири. Вот в Сибирском федеральном округе там больше 10 регионов, и в половине, даже больше, наверное, там Каждом. татар больше всего. Да, это вот Иркутская, Кемеровская, Новосибирская, Омская, Томская области. И вот деревня Каракуль, да, неоднократно мы уже про нее вспоминали, когда которая единство объединила татарского татар. мира проявилось. Вот, Даниил Тимирханович, как обстоят дела? Что там происходит? Ну, у нас здесь на самом деле действует много групп различных некоммерческих организаций, которые вот направлены на сепаратизм татарского народа фактически. Это национальная культурная автономия города, сибирских татар города Тюмени и национальная культурная автономия сибирских татар Тюменской области. Вот. Они между собой, конечно, конфликтуют по поводу, одни ратуют за сибыров, но они вот в общем плане получается, и пытаются как бы отделить вообще татар Сибири от общей массы татар. Они говорят, что мы сибирские татары, мы отдельный народ. И говорят, и ведут сейчас очень сильную пропаганду по поводу отделения сибирских татар полностью от татарского народа. При этом нам помогают наши братья из Башкортостана. В данном приезжают, помогают там, различными инструментами. Там, и также у нас есть и некоторые проблемы внутри самого как бы, Тюменской области, потому что нет единства на самом деле у нас. Как бы, и получается, этот раздрай происходит. Но еще также у нас проблема существует, то, что у нас со стороны Всемирного конгресса татар, почему я могу сказать об этом, потому что есть моменты, которые у нас направлены в плане того, что Всемирный конгресс татар знает, допустим, об этой проблеме, да, и способствует, допустим, дальнейшему, да, ну, не отсекает вот эти сепаратистские настроения. Допустим, у нас сибирские татары, допустим, которые хотят отделиться, они уже создают собственный язык, собственную литературу печатаются. И при этом Всемирный конгресс татар это знает и как бы закрывает на это глаза с точки зрения политических моментов определенных. Вот. Хорошо, Что Даниил способствует как раз и разъединению у нас в данный момент.
Вот. И самое еще интересное, вот, допустим, грубо говоря, те же самые татары, которые у нас в Сибири проживают, которые ратуют за отделение, вот, не понимают, что законы национальной, получается, малочисленных народов, коренных народов, получается, там не более 50 тысяч. И если они также берут логику, ту же самую, а то, что в Тюменской области мы отделимся, сибирских татар, куда вы денете томских, новосибирских, омских татар? Которые тоже являются к сибирским татарам, понимаете? Тем самым они внутри себя же, создают дополнительные конфликтные ситуации. Самоеды. Вот, если мы берем уже по оценкам, что около от 200 до 500 тысяч сибирских татар, то получается по закону у нас должно быть 50 тысяч. Небольшая мелкая группа, не более 50 тысяч. Получается, за бортом остаются остальные. Да, Даниил Тимирханович, да, спасибо большое. Мы после рекламы продолжим. Тут не согласны, это уже есть. Не переключайтесь. Сколько минут у нас осталось? Мы продолжаем ток-шоу «Точка опоры». Сегодня говорим о переписи населения, горячей линии и нарушениях. Искандер Да, вот Леонович. поговорили мы о татарах Сибири, да, вот у Искандера Леоновича. Да, я что добавить? Ремарка. Да, ремарку, что, ну, выходит, что я самый сибирский татарин из всех, поскольку у меня мама происходит из Колыванского района в Сибирской области. Так вот, в этом-то и есть самая большая проблема. Многие, когда говорят сибирские татары, они полагают, что речь идет о месте проживания. Но некоторые, манипулируя ими, вкладывают это этнический смысл, разбивая единое тело вот татарской нации. Вот против чего нужно выступать и вот что объяснять людям. Потому что на самом деле настоящих сибирских татар в Тюменской области не больше 10 тысяч, там даже меньше. А всего татар больше 300 тысяч. Вот цифры-то какие, вот да. Как это и татары происходит. Сибири, не сибирские татары, татары Сейчас, Сибири. Да. Челябинск, да, сейчас Челябинская область, звонок. Добрый вечер, слушаем вас. Так, я вот с Челябинска звоню. Я я приехала из Оренбурга, и мне сказали, вот его как раз переписывали. Когда переписывали, говорю, национальность, почему вы мне пишете национальность? Национальность нам не сказали. Говорят, нам не надо национальность, у вас в паспорте нет, вы же живете в России, и вы русские, сказали. Спасибо Нам большое ничего. за звонок. Да, кстати, это не технический характер нарушения, действительно, это серьезное юридическое нарушение в этой ситуации. Подлог уже. Это должностной подлог, очевидный. Его надо фиксировать и обращаться в соответствующий орган. Обращаться и в юридическую службу можно в ВКТ, да, и сейчас я Астрахань предлагаю Поговорили, да, о выдать. татарах Сибири. Вот Оказалось, сейчас мы- да, есть сыбыры, да. Вот Муслим Мансурович, как в Астраханской области дела обстоят? Есть ли там такая народность, как, я не знаю, астралы? Там другие есть.
Ну, в Астрахани, наверное, есть те, кто в Астрале, а вот астралов у нас нет. Вот. А другое дело, что в Астрахани тоже не все, ну, мы знаем про Астрахань, уже неоднократно говорили, да, есть такое, когда пишут астраханские татары, юртовские татары и прочие разные. Я, конечно, вот удивляюсь, почему нам такое счастье досталось, что только наш народ фиксирует такой вот раздробленности, да, это, конечно, вопиюще просто. Почему никто не говорит, что, я не знаю, там, чеченцы такие и прочие какие-то, только вот нам достается. Но я вот буквально сегодня разговаривал с некоторыми людьми по поводу, как вот у них проходила перепись. С одним моим давним знакомым, он в Наримановском районе, с Наримановского района одного поселения, не буду называть сейчас какого, но там очень много живет татар, это у нас вот Наримановский, Приволжский районы, где много татар живет, это сельская местность, и у них был переписчик и не поинтересовался национальностью. И даже было как-то так сказано, такая реплика, что да у нас там в списке как бы там уже в сельсовете есть, все это как бы знаем. Вот. Такой момент был. Хорошо. Да, надо фиксировать, конечно, Да, такие нарушения. Еще главное что-то, одно главное, пожалуйста. В чем главная проблема Да, сейчас? есть такое, что ну вот в приказном порядке, да, сработав, людям говорят, вот вы давайте пришлите нам Административное давление. вот эти, голосовая, что вы вот это самое участвовали в переписи. Хорошо. Большое Нарушения спасибо. Да. примерно одинаковые, да. Нарушения одинаковые везде по регионам. То, что мы видим, да, какой выход из этой ситуации? Понятно, что юристы, если до них дойдут, будут решать эти вопросы в суде. Да? А человек сейчас гражданин, я так понимаю, в перепись должен проявить всю силу воли, характер, чтобы заявить о национальной идентичности. Что еще нам сейчас нужно сделать, чтобы вот это противостоять попыткам разъединения? Надо работать на укрепление национальной идентичности и единства татар. Нужны широкомасштабные программы, которые нацелены на различные Не в период территориальные- переписи. Нет, Всегда. это должна быть Да, постоянная постоянная, работа, да, конечно. системная. Она должна быть с хорошим финансированием, потому что мы видим, как наши оппоненты, в принципе, ведут такую же работу, как в Башкортостане, и в Сибири, и в Астраханской области. Мы тоже должны именно в таком же темпе, с такой же динамикой отстаивать свою точку зрения. Ну да, ну должна быть, соответственно, вот мы приняли стратегию развития татарского народа, я так не помню все ее тезисы и пассажи, но это вот должна быть красной нитью проходить, вот эта вот идея, это первое. Второе, конечно, мы должны укреплять наши общественные организации там, или открывать представительство Татарстана, ну как вот в некоторых регионах у нас есть, вот мы были, например, в Санкт-Петербурге, там они хорошо и собираются, там объединяют татар, да, есть, например, в Екатеринбурге, но нужно делать и, соответственно, и в Башкортостане, там есть, но, к сожалению, они очень Активные слабые общественные политики. организации, И да, общественные то есть организации, насыщенные связывать их смыслом работы. с Татарстаном, как Опять же, чтобы это был представительство. не просто там Бялиш и Сабантуй. Не только общественным, потому что к общественникам относятся как к общественникам. А когда это уже государственная организация, как представительство, с ними уже так не забалуешь. Придется считаться. Вот Татарстану необходимо укреплять вот именно кросс-территориальные отношения. Рай Равилович. Да, я хотел бы здесь немножко сказать о том, что делать в этой ситуации. Да, жалоб достаточно много. Надо обращаться не только в Всемирный конгресс татар, надо обращаться, соответственно, и, наверное, в правоохранительные органы, то есть в прокуратуру. Всемирный конгресс татар должен, я думаю, здесь реагировать, причем очень быстро, достаточно оперативно. А обращаясь к татарам, которые нас смотрят, я должен сказать, вот здесь я согласен с коллегой из Астрахани, нам в этом плане больше всех повезло, нас всех разделили. Пожалуйста, на это не ведитесь. Вот, например, у тех же башкир, там же не записано из племени Усергян, например, да, или из племени Ништяки, да. Нет, башкир и все. Вот, поэтому надо просто записываться татарами и старайтесь записываться, участвовать в вопросе через госуслуги. Хорошо, еще один звонок успеем, я думаю, дать. Добрый вечер, представьтесь, пожалуйста, и задавайте свой вопрос. Я родился в Башкирии, в Краснокамском районе. Вот у меня мать татарка написана, отец башкир. Братишка у меня татарин, я башкир. А кто я, получается? Тот, кем вы себя записались в ощущаете. этот раз, да. Это Кем вы себя ощущаете? И кем записываетесь в этой переписи? Ну, я башкирский не знаю я.
Татарский разговариваю знаете. по-татарски. Значит, татарин. Ну, тут понятно уже, да, тут уже. В общем, здесь только Нет, ваши а почему, откуда вы знаете, что вы башкирин? по Я папе. не знаю. Вот, Не знает, он дальше не вот- спрашивает. Он как раз говорит спрашивает, на он, татарском. честно говоря, вот куда тянет больше, да, а что ближе, что роднее, то и выбираете. Искандар Ильич, тоже подведем, Да. какие шаги нужны? Да, я Мобилизоваться из всех, надо, так да, из всех жалоб и выступлений с мест, я так понимаю, что нужно голосовать через портал госуслуг. Конечно, это тоже не панацея от фальсификации, но, по крайней мере, это очень важная защита, что вы сами поставите в графу «национальность» свою национальность. Никакой переписчик, никакой человек, который стоит над этим переписчиком, никакое административное давление тут не будет над вами давлеть. Вы сделаете свой выбор и осознанный выбор. А что дальше будет, это уже дело других органов. И еще хотел сказать, что вот тут в связи с тем, как себя человек ощущает. Вот, конечно, вот эта перепись, она и дает возможность такого плебисцита, и каждый человек должен в конце концов задать себе вопрос, кто он. И этот вопрос, как стоял в 19 веке, как стоял в начале 20-го, так и в 21-м, и так он будет стоять, и уверен, и дальше. Каждый человек задает этот вопрос сам себе, и душа его должна ответить, кто он. И отвечая на этот вопрос, человек подключается к огромному, значительному телу татарской нации. И пока у нас есть миллионы людей, которые отвечают на этот вопрос, что он татарин, наша нация будет жить и существовать. Хотелось бы поставить точку, но все-таки в завершении хочется... Муслим Мансурович, какое обращение могли бы сделать сейчас к соотечественникам вот в последнюю неделю переписи? Коротко только, пожалуйста. Да, перепись, она вот закончится, но проблемы останутся и, возможно, добавятся. Я бы по Астрахани сказал, в Астрахани общественники и в других регионах, они во многом работают с оглядкой, поэтому нужно открывать, как правильно сказали, представительство Татарстана в регионах. И в частности, вот в Астрахани тоже. С представителями республики будут разговаривать иначе. И Официальное рядовой татарин, представительство. татарка всегда смогут обратиться именно в эту структуру. Радик Иванович, это ваше слово в завершении. Итак, что вы сказали соотечественникам, тем, кто живет сегодня во многих регионах России? Резюмируя только выступление, замечательное выступление. Да, надо ответить на вопрос, который Шагаудин Марджани задал своим нашим братьям и сестрам. Кто ты, если не татарин? Конечно, татарин. И проголосовать через портал госуслуг. Хорошо, на портале госуслуг можно внести изменения до 14 ноября. Через МФЦ еще также перепроверить все данные, которые записал ваш переписчик в том числе. Ну, можно также еще позвонить в Всемирный конгресс татар по телефону 221 78 78 и обозначить свою проблему. Ну, а мы с вами увидимся завтра. в Благодарю 16:30. экспертов, было очень интересно сегодня. Пусть завершится эта перепись все-таки без конфликта, скандалов, предложений, чтобы все прошло спокойно. Нас не стало меньше. Да, нас не стало меньше. Единство в многообразии. Всего доброго.